Славная победа! Славная победа! На шторм! Да, вот так. Готов. На шторм! Опять в строю! Лови, жалкий червь! Высоковато, диковато персонаж слегка суицидальных наклонностей. Я вот не брал бы в летчике персонажей с суицидальными наклонностями. Им, понимаете, легко осуществить суицид. Хуяк штурвал от себя, и все. Наконец-то в бой! Наконец-то в бой! Бой не закончен! Все враги мертвы! Я ведь тебе уже говорил, малявка, блядь. Не вмешивайся в дела. Да, я вспомнил, хорошо. Вы посмотрите, кто к нам пожаловал. Это ж просто праздник какой-то. Я ведь тебе уже говорил, малявка, не вмешивайся в дела взрослых. А ты про этого психа. Я Кастер, я люблю маленьких крысиков. Ну да, моя работа, да. Я, видишь ли, решил переквалифицироваться в хорошего парня, согласился помочь Кастеру. Промой ему мозги, выдам ему черную униформу. Я буквально все готов, только бы парень не мучился. Не то что Гирида, правда? Жнецы смерти 1, Элеон 0. А то, знаешь, как это стоп-хам, а это виртхам, виртуальный хам. Они обкладывают всех хуями в интернете, собственно говоря. Виртхам. А что я такого сделал-то? Мальчишка-то сам говорит, он отступник, он помог Виртхам убить свой отряд. В чем беда-то? Я просто отвел его к братьям по оружию. Да, кстати, об оружии. Защищайся. Что думать о былом? Элай пропал так давно, вряд ли он когда-нибудь вернется. Вся надежда на молодых бессмертных. Но даже она ведь не справится с защитой всей планеты. Я надеюсь, кто-то из бессмертных станет великим богом Элеона и расправится с этими тварями раз и навсегда. Угрозы больше нет! Угрозы больше нет! Спасите! На помощь!